Начался май, едва оперившись, гулкое эхо в лесу. Ранняя свежесть в задумчивой дымке колышет поля на весу. На старых березах расселись скворцы, обсуждают стены домов. Другие подруг развлекают, мамаши растят пацанов. Ставни резные на юг отворились, зашевелилась трава. Помни, мечтать и надеяться, весна все дальше звала. Унеслись за даль морей, в путь от горя и невзгод, через радугу огней, солнце, жар и тяжесть вод. Вы заоблачные дали, те мечты, стихий порывных, над равнинами блуждая, шрамы встреч и слияний мирных. Дрожит холодный месяц сквозь небо бескрайней мглы. Отдаленное эхо, силы бесятся, всевышние послы. Невольный страх вселяется сокрытых и тайных дум. И несется чередой, и скрещается бессознательно наобум. Если ты вдруг ошибся в друзьях, по аллеям спасителей шляясь, где встречал вакханалии рях, от спокойствий уютных вихляясь, разбазарил ты кроткую блажь, не подталкивал к бойне заумно, оттого лишь доволен аж, что греешь от скуки их глумных. Задумчивы ивы на бреге склонились, в зеркалье реки душою сроднились, проплакав о всех усопших в забвении, им вместе подпели ветра наваждений, и звук вседвижимый хранит только взмахи, чтоб ползать рожденным, взлетая, как птахи. Стресс, адреналин, спокойняк, движение, виток за витком, дни, месяцы, года. Везде свободное мановение, приход, середина, уход, навсегда. Река течет издалека своим течением древним, и плещут волны в берега. По таежным рыбацким деревням вдали ландшафт лежит, нависли хмурые облака, прозрачная радуга стоит через поле на луга. Неприглядная взрослая жизнь искалечена воспитанием, и расхлябанный снобизм из подавленных отрицаний, томных праздников умат и жестокие дикие нормы, до тоски самобытный мат и хоромы для танцев скромные, изобилие скудный стол и проказы свободного флирта, не свалиться б с пьяну под стол и не набуробить от спирта. Неприглядная взрослая жизнь, да лирические повороты, это горького плода трагизм, отрезвляющие до рвоты. На поле бескрайнем и скошенном растет высокое дерево, оно знавало года суматошные, пережило уже немерено, и смотрела через рощу березовую на голые степи с курганами, не сломили бури грозные и не срублено уркаганами. Лазили дети по дереву, учились силе и зрению, а ветки ломались к посеву и ставили метки прощения. Осенняя пора, дожди, ветра, туманы. На голых деревах последний листик рваный одарит на рассвет недолгою зарею
что ль месяц заприметит, уйдя за серевою, и миг очарований не греет, но ласкает, стихает боль желаний и ясно опровергает. Дождь ночной стучит по крышам, глянец разливая, мокрые деревья пышут, листья колыхая. Кончил лить, и свежесть влаги тело пробирает. Кто-то думает о саге, в отражение взирая. Эти улицы — разные лица, усмирил и природу бетон. Тихим светом в телах породнится непутевой жизни препон. Отгорит и тоска в разгуле, а усталость учит отречением. Не впервой эти темные бури обновляющего продолжения. И на ландшафтах отдышимся от мертвячей дрожи магнитов. И мне жаль, что весною слышится через дыры душевных санкритов